Просторная гардеробная, которая располагается, внимание, в проходе в санузел. Это позволило нам сэкономить много места, и при этом мы функционально используем этот проход. У нас здесь зона хранения для верхней одежды, для сезонной одежды, для повседневной одежды и всякой бытовой мелочи, которая не должна валяться по всей квартире. К примеру, как здесь, ниша под хранение чемодана, всякой утвари, розетки, проводка, всякие документы ненужные. Все это хранится здесь, не мозолит глаз и не валяется по всей квартире. Подпишись и будь в курсе современных решений в мире ремонта.